Меня зовут Анатолий Владимирович, я председатель совета домового Бориса Атенастов. В феврале месяце в 2005 году я лично написал на Буровкова и на уважаемого Мандричука заявление. Прошу вас подготовить договор на те виды услуг, которые вы будете выполнять на 2005-2006 год. Приходит мне ответ от Башинского Дает команду Бондарчуку и мне. Не выполняется. После этого шесть подъездов пишем на Веру Тимофеевну и на него. То же самое нам ответил отделом веды Киргизский-Кравчук, что товарищ Бондарчук не выполняет, и мы не можем его заставить. После этого согласно постановлению 560-го, от 12 июля 5 -го года, есть постановление, что... Каждое коммунальное предприятие должно заключить договор на те виды услуг, поставщик, получатель. До сих пор, до, этого времени, мы приходим к Бондарчуку, три человека, три пенсионера, подписаны от претензия депутатам городского совета. Он нас полтора часа там мусолил, рассказывал, я говорю так, Александр, или вы подписываете, или мы передаем в прокуратуру. Нет, я приду на следующий день. Приходит вместо 10 обещал, 17.20. И тоже опять же начал спорить. Короче, мы передали все материалы, были по правам человека, антимонопольная прокуратура. 2 4 февраля прокуратура Королевского района подала в суд на товарища Бондарчука, чтобы он выполнил акт претензий и штраф, не помню, там рублей 50. Не выполняли. После этого мы пишем опять же не, мы были у Ивана у сначала, Николай Михайлович. Он, конечно, это дело все раскрутил. Говорит, на каком основании он берет денег с людей, если нет и ни не угодно, ни договора. Мы снова обращаемся к Гриценко. Гриценко подает на управление Примусовое, вы там все когда прямо вызываете, сейчас скажу. Исполнительная служба отдела юстиции. Три месяца товарищи, вот оно все тут вот в этой папочке, они будут, он, все лежит. Три месяца они работали с Бондарчуком, не выполняются. Согласно э, закону из статьи 87, это э, управление вот это, подало в прокуратуру Гриценко, чтобы подбудили уголовное дело. До настоящего времени этот вопрос не решен. Значит, я вам объясняю. Есть статья 20 -я, 36 -я прокуратуры, которая идут пенсионерам, малоимущим, инвалидам, имеет право возбудить уголовное дело и так далее. Значит, мы плотим вот эти четыре пенсионера, так как он делает всего четыре услуги, выводит мусор и то-то, а я через Волкова, где только не писали. Значит, четыре услуги делают. Мусор подметаю, на лестничный марш Прибудского и свет горит нет. Значит, После этого, после этого, наш дом, сотый дом, у нас 8 подъездов, 7 подъездов за свой счет сделали, ремонты за свой счет, ничего, как тут не говорю, что он какие-то деньги отсчитал, за свой счет сделали все подъезды, 7 из восьми, Починили, сделали ремонт козырьков, чтобы не текло, скамейки асфальтировали, частично в чтобы не бегали, так сказать, ни крысы, ничего. Остекление сами делают. Один раз мы выкачивали подвал, у нас подвал уже 6 лет затоплен и ничего не хочет. Сколько мы не обращаемся, не хочет. Только присылают, выкачивают неделю, вторая неделя затапливается. Я удивляюсь, как это Бондарчук, главный бухгалтер, это правление, зная, что нарушают законы, людей сдирали по тарифу за 11 услуг. И никто ничего. Вы понимаете, как они тут смеют выступать, вот тут выступать, и людям лапшу, извините, на уши. В феврале месяце восьмого года мы написали пять домов. 100, регламент. Спасибо что одну минуту Сейчас дайте я выскажу. Значит, пишем на Деву Тимофееву. Пять домов. 62 Бородия, 60, 60-й, 24 это, вокзальная, сотый и 104. Готовим, вот они, могу показать, что они Вот оно все под подписью. Мы отправляем Вера Герфемина, ответ мы получаем. Вот Дуар Борисович, это, кругляк, что в связи с тем, что кооператив, ну, корень с полком не влияет, но мы, мы оказываем содействие благодаря сегодня, вот они сидят, я им глаза говорю, благодаря вот их сегодня у нас проводится собрание. Если не было Я уверен, що нічого не було. Після цього пише депутат Верховного Сов'яза, теж вірите, тоже те саме категорія. І я вам от своего дома В, від свого дому благодаря Вітрука по вулиці Вітрука. Перше, я дуже прошу всіх уповноважених і присутніх мешканців, коли ви будете обговорювати статут. Звернути увагу на 19 пункт статуту, в якому говориться про вирішення долі нашого майна. І майбутній статут наш повинен бути приведений у відповідність із нині діючим ще примірним статутом. Так ось, в примірному статуті вказано, що Наше майно кооперативне як цілісно майновий комплекс, не може бути із'яте, продане, чи передане в цілому або частинами ні організаціям, ні банкам, ні адільним ліцам, за исключенням реформування. Оце дуже серйозний момент. Я задавала Бондарчуку питання, чи він брав. Кредити, чи є у нас кредит на сьогодні? Борги по кредиту за сьогоднішній день нема. Дуже добре, що у нас нема кредиту, але у нас є борг на 1 мільйон грошей. Значить, у цей момент пункт, будь ласка, зверніть увагу при прочитанні статуту. Далі напередодні перед зборами. Ми передали вам два документи, які ми прийняли на своїх зборах. Це перший документ. Програма захисту житлово-будівельних кооперативів. Будь ласка, роздрукуйте, прочитайте, обговоріть із своїми мешканцями, і нехай вони, і ви разом з ними навчаться. Використовувати своє майно, доглядати і захищати і боротися за свої права. Я в рамках трьох хвилин не можу більше сказати, тому, будь ласка, якщо будуть запитання після зборів. Далі ще є документ, такий, і прошу звернути увагу, анкета формуючи майбутні наші ОСББ. І я звертаюсь також до Віри Тимофіївни, якщо є вона є, Віра Тимофіївна, обов'язково на на слідуючі збори, ми просимо вас, я маю на увазі міськраду виробити план реформування кооперативу «Космос». А зробити цей план можливо при розвиті. Запущені такої анкети, в якій є відомості це будуть робити у повноваженні будинку, відомості, освіта, посади, мешканців будинку, з кого можна взяти кадри, де можна взяти кадри для майбутнього ОСББ, щоб вони були грамотні, а не самовисуванці, які не мають освіти. А друга частина. Другая часть это технический стан. Так, Алекс, я не буду выходить, потому я побежа.